Я, гражданин Союза Советских Социалистических Республик, поступая на службу в органы внутренних дел, принимая присягу, торжественно клянусь до конца оставаться преданным своему народу, социалистической родины и делу коммунистического строительства, быть честным, мужественным, дисциплинированным, бдительным работником, образцово нести службу, строго соблюдать социалистическую законность, хранить государственную служебную тайну. Я клянусь добросовестно и беспрекословно выполнять все возложенные на меня обязанности, требования устава, приказов, не щадить своих сил, а в случае необходимости и самой жизни, при охране советского общества и государственного строя, социалистической собственности, личности и прав граждан и социалистического правопорядка. Если же я нарушу эту мою торжественную присягу, то пусть меня постигнет наказание по всей строгости советского закона. Беседуем с начальником 16-й военизированной пожарной части Рылько Анатолием Ивановичем. Анатолий Иванович, вашу часть для съемок мы выбрали не случайно. Пожалуй, она из самых важных в нашем городе. Расскажите о ее задачах. Военизированная пожарная часть номер 16 была организована в августе 1985 года. Значит, со дня создания обогатительной фабрики разреза Нюрнбергский и автобазы технологического автотранспорта. Значит, объекты, как вы знаете, значит, основополагающие, серьезные объекты. Потому по-видимому, не было бы этих объектов, по-видимому, не было бы и города Нюрнберга. Вот. Поэтому основная наша задача это проведение целенаправленной профилактической работы, направленной на предотвращение пожаров. И задача номер 2, так как от стихийных бедствий, в принципе, никто не застрахован от пожаров, это тушение пожаров в тех размерах на момент прибытия пожарных подразделений, значит, которые они были до момента прибытия пожарных подразделений. То есть вы охраняете самые важные промышленные объекты нашего города. Да. Анатолий Иванович, а вот скажите, так сказать, были ли случаи участия вашей части в крупных каких-то пожарах вот на этих объектах? Значит, за период с 1985 года, значит, на охраняемых объектах фабрики и АТА не допущено ни одного крупного пожара. В 90-м году произошло 3 пожара на объектах АТА и фабрики. 2 пожара на АТА и 1 пожар на обогатительной фабрике. Значит, без нанесения материального ущерба. Значит, в целом, как говорится, мы с своими задачами справляемся. Значит, пожары, значит, происходят, но без материального ущерба для охраняемых объектов. Анатолий Иванович, работа пожарного связана с большим риском. Работа с огнем в разных экстремальных условиях. За время существования части были ли случаи несчастные вот именно среди личного состава части? Значит, за время службы части, со дня организации части с 1985 года, значит, части не допущено ни одного случая травматизма, ни одного случая гибели личного состава на пожарах. Это, в первую очередь, говорит о высокой подготовленности личного состава, о высоком качестве проведения занятий по тактической подготовке. Вот. Ну и в целом соблюдение правил техники безопасности. В высоком профессиональном уровне. Высокий профессиональный уровень, да, личного состава. Вы охраняете такие важные объекты. А есть ли какие-то с этим проблемы вот, в части? Значит, проблемы с охраной объекта у нас есть, и в целом, значит, по части. Значит, во-первых, это, значит, маломощная техника. Значит, мы охраняем такие уникальные объекты, как обогатительная фабрика, автобаза технологического автотранспорта, которые в Союзе можно назвать, перечислить по пальцам. Взять, допустим, на фабрике аккумулирующие бункера или склад готовой продукции. Максимальная высота производственных помещений составляет свыше 60 метров. Мы имеем на вооружении автомобиль количественный подъемник АКП-30. Значит, высота его всего-навсего 30 метров. Поэтому, значит, при тушении пожаров, сложных пожаров, вот, значит, возникают трудности, значит, по подъему ПТВ, по подъему личного состава на высоты, значит, возникают свои, значит, трудности. За 73 года существования пожарной охраны, значит, мы так и не добились, значит, коренного улучшения, значит, по улучшению боевой одежды и снаряжения пожарного. Значит, элементарная форма брезентовая, которая, значит, при температуре, значит, возгорается, каски плавятся. Вот это тут, значит, то же самое создает, значит, определенные трудности при тушении пожара. Анатолий Иванович, какая примерно средняя заработная плата, допустим, работника пожарной охраны? Средняя заработная плата работника пожарной охраны составляет в общем 500 рублей. По городу средняя заработная плата, как вы знаете, значит, 700-800 рублей. То есть она гораздо ниже? Гораздо ниже. И вот в связи с этим, значит, принято постановление Совета министров РСФСР, значит, с 1 марта 1991 года, значит, заработная плата рядового и младшего начальничего состава увеличивается это в среднем на 80%. В принципе, это правомерно, потому что работа связана с риском для жизни.
Да, это очень правомерно, значит, работа связана с риском, и поэтому значит, руководство значит, России значит, и Союза значит, пошло говорится, на такую говорится, меру увеличения заработной платы. Вот именно работникам органов внутренних дел. Ну что ж, с праздником вас, наступающим. Спасибо. Спасибо. Пользуясь случаем, товарищи, разрешите мне от себя лично, от личного состава ВПЧ-16, поздравить всех работников пожарной охраны города Нерюнгри с Днем пожарной охраны, поздравить нештатных инспекторов, членов добровольных пожарных дружин с праздником, пожелать всем крепкого здоровья, семейного счастья, успехов в службе, личного благополучия. Спасибо за внимание. Сергей, думал ли ты раньше, что будешь служить в пожарной охране? Нет, не думал. Я уже работал в пожарной охране, потом увольнялся по семейным обстоятельствам, сейчас опять вернулся назад. Мне нравится здесь, караул хороший. Я знаю всех, службу знаю. Вообще здесь хорошо. Нравится, да? Вот, насколько мне известно, что когда начинают служить в пожарной охране, то принимают присягу. И один из пунктов, который гласит, что в случае каких-то пожарных условий, экстремальных условий, то пожарный должен пожертвовать своей жизнью ради спасения простых людей. Как ты к этому относишься? Положительно. Ну а готов ли ты вот морально, скажем, к этому? Я думаю, что да. Готов. Приходилось ли тебе принимать участие в таких сложных пожарах? Приходилось. Честно, страшно? Ну, я бы сказал. Да не боятся, наверное, только дураки. Так, на сегодня, значит, такая оперативная обстановка, товарищи. По огневым работам. Склад готовой продукции 32 огневые работы, блок приемных ям 10, сушильно-топочное отделение 52, сгустители 12, главный корпус 15. Значит, прошу обратить внимание сегодня на внутреннее пожарное водоснабжение, проверить комплектность пожарных кранов, первичных средств пожаротушения, исправность телефонной связи, исправность установок противопожарной защиты. Напоминаю, значит, ежечасно докладывать на пункт пожарной связи оперативную обстановку на закрепленном участке. На сегодня, значит, у нас в первую смену идет Потапов, Морозов, вторая смена Узанов, Сухарев, да? Да. Значит, по АТА перекрываюсь дозором, Юрий Николаевич, как обычно, командира отделения в дозор на АТА. Ну и сами. В первой половине суток и во второй половине суток. По 2 часа. Вопросы есть ко мне? Нет вопросов? Позвольте сейчас. Дополнить пока нечего. Пожарная охрана. Алло, пожарная охрана, слушаю. Понял вас. Ваша фамилия. Все, понял вас. Да. Атака в лесу.
стеж, и водитель дает машине полный газ, ворота настежь, и водитель дает машине полный газ, ревет мотор, сирена с фоне. Рвут маяки ночную тьму, нас ничего не остановит. Ведь мы готовы ко всему, нас ничего